единственный гейм. Лишь бы жена не отпиздила, ну, как передача называется. Забрала. Главный, блядь, выталкивают их нахуй! Всем привет! Это Кризис Онлайн. Всем здрасте, мы наконец-то вновь с вами. Ребят, привет, как дела? Супер. Все, Класс. тогда я зову... Супер класс. Супер класс. Я сегодня пригласил к нам в гости не абы кого. Сегодня у нас в гостях Михаил Кукота. Михаил! Миша, Так, что, кого еще зовем? Может быть, Мишу Кукота позовем? Миша Кукота. Он же не умеет разговаривать, в смысле, он же... Вот на этом мы сделаем. Он человек пантомима. Тогда давайте ему не давать говорить вообще, я предлагаю. Кроме «здравствуйте», больше ничего. Возьмись. Да. Он еще, кстати, говоря, в тепле играет. Это надо тоже использовать. Ты вообще знаешь, что у нас здесь происходит? Да, вы приглашаете уважаемых гостей и играете с ними. Абсолютно правильно. Начнем? Да. Давайте начинать. Все, поехали. Сейчас ты будешь вести диалог без слов. Да. Как ты это умеешь лучше всего? А ситуацию мы тебе зададим. Причем Вова говорить может, ты не можешь. Диалог без слов. Итак, давайте представим, это ночной клуб. Ночной клуб, в ночном клубе сидит Вова, Вова сидит за баром, Вова красивая девушка. Ага. Ты приходишь в клуб. Приходишь в клуб. Эффектно. Эффектно там. Ну типа не на лыжах, а просто эффектно. В Питере так эффектно. Да, я понял. А теперь обрати на себя внимание. О, здрасте. Теперь поздоровайся без слов. А теперь предложи выпить кофе. Предложи выпить коктейль без слов. А теперь предложи выпить коньяк без слов. А вот так вот. Пригласи ее на танец. Что вы хотите? О, здрасте. Покажи, что ты круто танцуешь. Ну прям круто. Не, прям круто прям. Пригласи ее на медленный танец. Заиграла медленный. Теперь танцуй страстно медленный танец. Пришел ее парень. Ты сначала не боишься. Потом боишься. Извините, я не хотел с ней танцевать, говоришь ты. Оказалось, что ты гей. Предложи Игорю выпить коктейль. Повежливее. Обсудите. Давайте вы, короче, давайте в итоге вы... Давайте в итоге... Коль, не отвлекай. Давай сейчас мы должны с тобой отрепетировать. Давай. Как ты будешь получать премию, ту или иную. Оскар goes to. Итак, Оскар получает Михаил Кукота. Спасибо вам большое, что он тяжелый, увесистый и дорогой моему сердцу.
За эту роль бились очень многие великие актеры, но она досталась именно мне волею судеб. И вселенной было так предрешено, что я был единственный геем, и меня взяли, и я сыграл эту роль Гроба. Миша Кукота получает пальмовую ветвь Да. Каннского фестиваля. Пиздец, ну пальму дали. Да, классно. Классно. А потом что, палку дадут? Зашибись. Кто этот дизайнер? Кто этот придумщик такой? А давайте в следующий раз будем какаху давать. Да, Вот, кстати, берлинский почему? медведь. ты получил. Берлинского медведя. Берлинского медведя. Да еще и медведя возьмем туда. Засунем потом гуся, утку, яйцо и в сундук. И будем награждать, чтобы они потом ебались по 20 дней, доставая. Это все за все, блядь, это тебе за сценарий, это за второй роль, за план. Самую всё. престижную белорусскую премию называется «Белорусский драник». Зашибись. Это украинский сосисон. Ребятушки, хорошо, что они были вареные. Спасибо. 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 Лучшая африканская премия — кенийскую женщину ты получил. Ну, лишь бы жена не отпиздила. Я клянусь, я как бы согласен. Премия есть премия. Ты надеть на рот. Одну из лучших премий Азии — вьетнамская гречка. Ну, тут ее до хуя. Чешское спасибо. Что щешь, враба? Божнішки вам поклон до самых яиц. Испанская безработица — это лучшая премия в Испании. Да похуй. И лучшая премия Средней Азии — киргизская метла. Ну, а лучшего я и не ожидал. Что у тебя нового? Ну, а? Нового. Что у тебя за спектакль? Расскажи про спектакль. Про «Весь спектакль, да, Шекспир», уже. Да. Слушайте, мы придумали 3 года назад, мы познакомились с таким замечательным, на мой взгляд, и на взгляд некоторых людей, очень безгранично талантливым режиссером, которого зовут Илья Мощицкий. Он нам принес, значит, спектакль, который называется «Весь Шекспир за один вечер», в котором собраны 6 легендарных пьес. Это «Ромео и Джульетта», «Макбет», «Король Лир», «Отелло», «Тит Андроник» и «Гамлет». Окей. Эти 6 замечательных пьес мы разобрали все очень досконально и сквозь призму современности, да, и подачи актерского мастерства. Вот. Ну и, конечно же, нашего безграничного таланта мы поставили, зафиксировали на 1:30 этот спектакль без антракта. А мало того, мы еще и взяли его, перевели, ну как перевели, Чехов говорит, мы его перевели на английский, а ему сказал, 455 лет назад перевели на английский Шекспир. Так вот, в итоге мы это все повезли в Шотландию на Фринж-фестиваль. И на английском языке, ну там, по-моему, было лимитировано по времени, 50 минут, очень плотненько, мы как бы на английском. When in Swedish sleep, that range nature's life is in a death. What cannot you and I perform upon the unguarded Duncan? Ну все, Вот, здесь да, не да, надо, да, да. здесь не Понимаешь, надо потому что я этого сам не английского. понимаю, что говорю, но так весело, с таким вот азартом, просто горячие глаза, ну, ты понимаешь, да? Вот. Как говорил Шекспир, просто охуеть. Ну, Да, и это наша большая гордость и заслуга не только нас, но и, конечно же, Степа Пестрякова, который вообще, в принципе, не забывай Шекспира, пожалуйста, он тоже постарался. Да, он постарался еще В Москве будете показывать? Да, нет. Миш, А спасибо. что так? А какого хрена? Нет, но это мы Будете уже один же. раз показывали в Москве. Будете же вы. Был вообще аншлаг был. Да? Да, и мы хотим еще раз его привести, но там есть маленькие трудности, мы сейчас не популярные, и к нам не ходит народ. Но они забывают, что Шекспир построен на принципе «развлекая, поучай». То есть помимо развлекательного момента, есть еще поучительный момент. Те пьесы, которые вы дочитали, вы можете либо как бы повторить их, либо заново прочитать, потому что сквозь призму такого оригинального жанра, как клоунада, пантомима, звукоимитация. Видишь, сколько всего? Да, 3. Это очень интересно. И я вас приглашаю, вам 3, билеты- пальцев я загружать. вас билеты вам троим и еще 2 счастливчикам, которые на вас подписаны. Ты хочешь Да, раздать давайте билеты? разыграем тоже 2 билета на наш спектакль. Ну, это нас, очень круто. Ребята, давайте разыграем билеты. 2 счастливчика их выберет лично. Да, я Михаил выберу Кукота лично. своим пальчиком. Так. Окей, мы разыграем 2 билета. Все, поехали. Играть. Давай, девочка! Представь, что ты говоришь на свадьбе тост. Я буду говорить, кто говорит тост, Да, а ты будешь, соответственно, меняться. меняться. Мама невесты. Счастье-то какое! Ой! 2 осталось! Ой! Папа невесты. Ой,
Это весомый аргумент. Подлей-ка. Ну я чё она? Все она сказала, я чё. Подлей. Мама жениха. Ой! А, это вы уже говорили? Так, сейчас я что-нибудь другое придумаю. Я для сына. Ну вот, понимаете, вот что я для сына? Отсюда вылез я все. Все мое счастье. Я для него все. Папа жениха. Ты знаешь, да, что мы же это, ты знаешь, да? Мы это, ты знаешь, да? Ты все знаешь, да? Все знаешь. Она же с тобой, а ты с ней, ты знаешь, да? Ну мы что, ты же знаешь, да, мы мужики, мы все в сердечко разлил, да, мы все в сердечко. Ну ты знаешь, да, что я тебе, иди поцелуй. Дядя невеста. Ну чё, Маринка-то, она ну, такая была. Сейчас такая. Повезло! Повезло ему! Взял ему такую, ха-ха, не дай, хулиганка была. Сейчас такая, вообще пиздец. Что, я лишнее говорю? Ну, да мне же чё, это ж не моя. Друг невесты. Слушай, Катька, есть еще телки у тебя? Серьезно, я просто, я хер знаю, как у него там, у тебя какая-то дружка. Подруга невесты. Вот, а я знала. А я знала. Я знала, что... Да ладно. Ну знай, что я знала. Парень, который спал с невестой. Ну, мне больше повезло. Вот. Теперь ему расхлебывать. Давай, девушка, которая спала с женихом. Я знала. Да. И про тебя все, я про вас все знаю. Бабушка жениха. Коля, а где конверт? Дай конверт. Держи. Сейчас все равно приходит смело, заходи. Смело и любви, здесь порой несказанная, несколько волнуюсь. Это вам. Чувак, который случайно попал на свадьбу. Драка! Ведущий Михаил Кукота. Да. Специально для вас от чистого сердца. Горячий стул. Привет, Миш! Привет! Где Чехов? В Франции. Почему Чехов? Потому что такая фамилия. Почему Миша? Потому что у меня есть отчество. Продолжи песню. Любовь, похожая на... Самаркандскую дрянь. Андрей Малахов очень сильно любит, когда... Его ебут. Придумай песню для Димы Колдуна. Пушка. Меня вставила пушка. Оказалась она малаховская. Пошли нахуй голосом Дональда Макдака. Продолжи цепочку. Понедельник, вторник, среда, четверг. Воскребота. Сколько стоит кокаин на корабле? 3. Задача. У Игоря было 2 яблока, а у Сергея был 1
Как ампутация это такое дело, понимаешь? Твой самый любимый волейболист из Чехословакии, его зовут? Чморкин потающий. Что бы ты сказал Мартиросяну, если бы увидел его в туалете? Вот и я, Самое большое Филиппа Киркорова это... Эго! Да. И последнее. Передай привет всем, кто тебя знает. Leggenda par favore ci dole italiano signore vedesto nel Michele che cosa per te so per ministro le proto ponga sino partisan. Есть кое-что еще, что мы тебя попросим сделать. Отлично, я не устал. Все просто. Мы сейчас поставим музычку, бит, а ты в песне отрекламируешь наш канал. Кризис жанра Как лайф. хочешь. Как Хочешь угодно. рэпом? Йоу, В общем, йоу. рекламная песня от Михаила Кукоты под Гоу! ваши бурные аплодисменты. Йоу, знаю весь алфавит. Йоу, как передача называется? Жанра лайф. Йоу. Оу, come on. Только настроился. Нахер такие вступления? Я не знаю. Давай заново. Во, нормально, пожалуйста. О, это дерево? Да. Обалдеть. Да что за яма? Что за диджей сидит там? Сейчас как навалю, будет очень смешно. Да, там должно быть без остановки, да? Окей. Это рекламный танк. Просто пока слова не доходят до... Сейчас, смотри, сейчас. Все. Йоу. Да ёб твою мать! Какого хрена? Сука, собрал все в себе, блядь! Я выстроил, блядь, эти буквы в предложение, блядь! Они идут на лифте, блядь, сюда! Поднимаются, блядь, к горлу! Глазы, блядь, выталкивают их нахуй! Язык, блядь, как раз на дорогу! Все готовы, блядь, парашютисты великой, блядь, репризы! Готовы, блядь, сюда! А тут, блядь, хуй! Ребята, мы на Варшавскую, блядь! Что за... Это был Михаил Кукота. Канал «Кризис